есть ли вопросы, что надо делать, чтобы сейчас у вас был контент для роликов? Вопросов нет. Понимаете, мы все растем. Я вот тоже сегодня наушники вот себе, микрофон себе купила. Микрофон, да. Микрофон. У меня Классная теперь, вещь, кстати. да, и этот цвет. Сегодня в синем цвете я сняла какой-то ролик. Вот цвет у меня сзади. Мне вообще, конечно, не понравилось. Я потом вышла на балкон и стала при естественном свете. Сама себе не нравлюсь в этом синем цвете. Ну попробуй, может, это я себе не нравлюсь, а может, людям будет нравиться. Выложу, посмотрю. То есть я сегодня, смотрите, написала ролики, 20 рилсов я написала вот с помощью искусственного интеллекта за 2,5 часа. Но это не по той технологии, что мы вам делаем. Как бы там не нужно было смысла вытаскивать, и я все-таки через партнерство иду, не через продукт, тестирую. Хотя вижу, что все коралловцы идут через продукт. У нас вот девочка на этом обучении тоже проходит, вот откуда мы эту всю технологию берем, эти боты, откуда мы там выкупаем. Она, короче, из коралла, и она сегодня на этом обучении сказала учителю нашему, говорит, представляете, я в продуктовой компании, и я записала ролик про коллаген, ну, с помощью искусственного интеллекта его переделала, записала ролик про коллаген. И у меня, представляете, 300 запросов хочу, и я уже 3 продала. Я в жизни ничего через Инстаграм не продавала. У меня уже 3 человека купили коллаген и воду. Представляете? Это практически директорский объем. И я думаю, что у нее и дальше будут. И она такая счастливая, она такая довольная. Она говорит, ну что она делала? 3 месяца подряд, 3 рилса в день она делала. 3 месяца подряд. И он у нее спросил, а ты выходила, как я рекомендовал, на вот эти лайки, которые тебе ставили, к людям знакомиться, общаться? Она говорит, нет. Он говорит, ну, тогда ты, так и сказал, просрала свой залетевший сейчас рилс. То есть ты не подготовилась. Тебе нужно было на маленьких охватах научиться с людьми взаимодействовать. Но я думаю, она не просрала, потому что у нее 3 продажи уже прошли. То есть 3 продажи, представляете? Это же люди, которые захотят и будут дальше с ней взаимодействовать. После коллагена они захотят что-то еще дальше. Вот. И я для себя сделала вывод, что все-таки надо идти через продукты. Наталья Васильевна Савчик, кто смотрела, я в чат организации сбрасывала ее ролик, когда мы куда-то мы в Москву, что ли, вместе с ней мы летели, и я с ней записала интервью, помните, в темноте. Да, да. Вчера Наталью Васильевну Савчик поздравили платиновым мастером. Вы Вау! представьте только, сколько ей лет, кто знает? О, 70 с чем-то. 76. 76 лет. Новый платиновый мастер. У нее Вот это да. поток огроменный идет. И пошла она в соцсети в 24 году. Вообще ими никак не владея, ничего. Новый платиновый мастер Наталья Савчик на Краснодарской волне получила свое признание. Поэтому делать или не делать, это просто вопрос, ради чего, надо оно или не надо. Я считаю, что глупо. Звук выключила, Маш. Ой. Потому что это тайные знания, и, наверное, не все их должны знать. Смотрите, в сетевом, в нашем деле 3 волны. И сейчас идет 3-я волна. Первая волна была, когда вот он только пришел, он развивался, люди искали возможности, хотели жить лучше. И это было не наше время, потому что нас тогда в нем не было. И те, кто тогда пришел и схватился, да, они сейчас живут очень хорошо. Потом была 2-я волна, когда пришел интернет. Помните, это вот были сначала, телефонов даже не было, да? Как рассказывал Алексей Алексеевич, они вот так вот набирали, у них была монетка, монетку завязывали на нитку, на веревочку, монетку опускали. Сейчас Камила слушает, скажет, что? Это что? Так было. Стояли эти телефонные будки на улицах,
и редко у кого в домах были телефоны. Кто помнит это время? Да, было. И вот Помню, эту помню. монетку Алексей Алексеевич лично опускал на веревочку, набирал номер на бум и делал предложение, бизнес-предложение. И у них на пальцах была мозоль. И спонсор Алексея Алексеевича в одной компании, который потом только с его организацией зарабатывал $5000, плохо говорил по-русски, он был араб. Он набирал так телефон и говорил: девушка, бизнес хочешь? Или молодой человек, бизнес хочешь? И даже при таком русском, при таком бизнес-предложении он преуспел. Потому что это делало очень мало людей. Потом у нас появились обычные мобильные телефоны. И началась новая эра. И вторая волна тех, кто выскочил, она началась именно с приходом в интернет. И многие лидеры той закалки говорили, что это все ерунда, надо работать от сердца к сердцу, идти к человеку. Это где-то был 10-11 год. Но тот, кто пошел в интернет, сейчас долларовые миллионеры. Потом была волна, когда появились социальные сети, первые, Инстаграм и вот эти вот все прочие. И у нас в компании очень яркий пример этому Аиша Ахмедова. Аиша Ахмедова приезжала несколько раз в Астрахань, чтобы обучиться. Ее как бы спонсорская вертикаль, ну как-то они не работали в связке, она прорывалась сама, и вот она искала все, как, что, как ей работать. И потом вдруг Аиша Ахмедова у нас стала, кто помнит, Таня, наверное, помнит, да, Тань? Взлет произошел резкий, ее даже назвали королевой Белурона. Она научилась продавать через Инстаграм Белурон. И с мастера, просто мастера, она стала платиновым мастером за 3 месяца. Это был просто вот такой взлет, как ракета. Сейчас под ней огромнейшее количество мастеров. И мы с вами это время профукали. Нас там уже нет. Мы этим не воспользовались. Но сейчас идет новая волна, и через 2 года это будут делать все. Через 2 года все будут пользоваться искусственным интеллектом, все будут делать то, что мы сейчас в команде затеяли. Но кто сейчас этим воспользуется и будет записывать 3 рилса в день, не затрачивая на контент, найди, о чем писать, потом выучи, чтобы это записать. Вот то, что Таня делала, но она остановилась, да, она бы и там прорвалась, как Ваня прорвался, потому что он не остановился. На это просто сейчас надо меньше времени, гораздо меньше. Представьте только, у вас готовый текст, вам просто нужно его взять, наговорить, выложить. Взять, наговорить, выложить. И сказать себе, что я буду выкладывать 3 в день, хотя бы 5 месяцев подряд. Каждый день. Для этого должен быть запас роликов, который у вас должен лежать в тумбочке, да? Мало ли что, интернет выключили или еще что-нибудь. Не смогли записать, плохо себя чувствуете. Что ж я все время выключаю звук? Должен быть запас, и нужно идти это делать. Поэтому вот кто сейчас начнет это делать, ну, мы просто оторвемся. Я просто в этом уверена. У меня даже вообще нет никаких сомнений. И я очень сожалею, что я пропустила. В первую волну меня не было в сетевом. Вторую волну я просто профукала. Когда Аиша взлетела, я просто профукала этот момент. Я не оценила ну, как бы социальные сети настолько, насколько они того стоили. И поэтому сейчас, вот пока у нас есть такая возможность, нужно эту волну не профукать. И если кого-то останавливает, ну, конечно, Аише сколько лет, да? Вот Камиле, конечно, сейчас все дороги открыты. Она и технически сообразит быстрее, и это сделает, и 5-е, и 10-е. Какую нужно вам фамилию вспомнить? Я сегодня ее уже назвала.
Включите микрофон, скажите. Скажите, как ее зовут? Наталья, ой, Наталья Васильевна Савчик. Савченко, да. И если мне еще не 76, Плюс 60. да, всего 60, Всего 60. у меня как минимум 16 лет еще в запасе. Да, точно. Представьте только представьте, что можно успеть сделать. Поэтому все вот эти вот какие-то наши тараканчики убираем, будем с ними работать на стартовой школе. Я проведу школу как раз про мышление, мы разберемся, откуда что берется, кто там нам не дает двигаться. Поэтому не пропустите стартовую школу в этот четверг. Обязательно придите, сделайте, чтобы пришли ваши партнеры. И давайте сделаем переворот. Кто вообще вот сейчас вдохновился моей речью, чтобы я тоже понимала? Может, мне нужно просто ролики пойти писать, а я здесь вот за 23 минуты, знаете, сколько я роликов напишу? Давайте, Маша, включайте вообще микрофон. очень, Так, очень здорово, хочется, вот прямо хочется, вот да, действительно бежать и писать. У меня вопрос, какие сети вот сама ведешь? я сейчас, Вот, да. смотри, выкладываю, я делаю одно и то же, и называется это система вездесущей. То же самое везде. Сегодня я выложила ВКонтакте, в Одноклассники решила протестировать, Инстаграм и Фейсбук и Ютуб. Вот 5 социальных сетей. Все полетело, одно и то же. Один ролик у меня, и я его везде выложила. ТикТок еще надо, но я что-то забыла от него там в пароле явки, надо еще туда выкладывать. Маша, а ТикТок уже все, да? Как бы он нет, Нет, ТикТок, смотри, ТикТок актуален, но он не дает трафик. А вот как бы учитель, у кого мы сейчас учимся, он выкладывает в ТикТок, но он говорит, я выкладываю просто, чтобы я был узнаваемым, чтобы мое лицо мелькало. Но поток людей оттуда не идет. Вот сейчас почему-то так. То есть вот так, чтобы там хочу, куплю, на консультацию хочу, этого у него не происходит. Поэтому я и Гульнаре сказала, что на Инстаграм обрати внимание. Инстаграм сейчас как бы дает людей. YouTube очень хороший просмотр дает, но пока людей, ну, как бы, я только вот, ну, разгоняюсь. Я вот только сегодня все ролики, которые я выкладывала по причине лишь того, чтобы меня из команды не выгнали. Я же прохожу сейчас обучение, чтобы вам вот это все отдать. Мы с Денисом как бы проходим. А там такие условия. Не делаешь, тебя выгоняют. А если тебя выгоняют, ты дальше не берешь. И я вот, скрипя, хоть что-нибудь да выкладываю. Там на склоне что-нибудь запишу и выкладываю. Но сейчас все, у меня вот сегодня я записала 30 этих текстов, сегодня пошла, записала ролики, завтра я их смонтирую, и я сейчас сделаю себе буфер в 30 я хочу сделать, чтобы у меня лежало в тумбочке, как и вас учу, и буду выкладывать 3 в день. Буду выкладывать в 3 в день, но я выкладываю про партнерство, про мышление, про саморазвитие, я поставила себе задачу партнеров найти. Хотя, может быть, говорю, это ошибка, все коралловцы идут через продукт, и потом оттуда вырастают партнеры. Может, я буду делать два направления, одно и второе. Ну вот хочу месяца 3 протестировать и дальше уже сделать вывод. Но вам всем рекомендую идти на продукт, потому что как бы, ну, у меня и статус немножко другой уже, да, то есть я как бы, и если вы не научились 2000 баллов самостоятельно делать, то идите через продукт, потому что ваши даже партнеры придут, они скажут, Гульнар, ну, я понял, хочу бизнес, да, хочу денег, а как делать, да? А Гульнар скажет, а вот я вот так делаю, смотри, можешь через список, у меня вот эти люди через список пришли, а вот эти через социальные сети пришли, вот так можешь, и вот можешь совмещать. То есть мы должны уметь это делать, чтобы могли людей мы своих научить. Правильно? Мгм. Вот. Понятно. Поэтому предложение в силе, контент готовы как бы вам давать, пока нас лимиты позволяют. Ну а дальше сейчас вот БАС у нас вот этот пройдет тестирование, освоит искусственный. Опять выключила, Маш.
А дальше, говорю, будущее, которое вот сейчас пока для нашей малой команды предложение в силе. То есть нам вот Лена Елисеева обратилась, говорит, а можете мне сделать как Ане? Ну нет, Лен, не можем, ты сама себе сделаешь. Поэтому БАС сейчас все протестирует, пройдут этот сложный путь. Там сложность в том, что мы в России живем. Именно вот блокировки, вот эти все вещи. Но сейчас у нас БАС это пройдет, и потом дальше следующий этап. И вы к этому времени уже научитесь писать, и тоже сможете делать для своих команд то же самое. Но еще раз, долго это не продлится, да? Через пару лет, то, о чем мы сейчас с вами говорим. И здесь два варианта. Вы такие, я этим воспользовалась, как Аиша Ахмедова, как Наталья Васильевна Савчик. Или, а я ж про это слышала. Ну, Маша же говорила 6 апреля 26 года. Прям сразу после моего дня рождения. Вот мне день рождения исполнился, через 2 дня я это услышала. И был мне знак. Таня, время пришло. Даже партнер у меня сидел здесь, Лариса Ельцова, слушал и восхищался, что я такая была мощная. И я решила, что я возвращаюсь. Да, Тань? Да, Маша, да. Я хочу сейчас, смотрите, я же не случайно вам вопрос задала, я вот здесь пою соловьем. Мне вообще, я то делаю, может, мне лучше ролики пойти писать? Дайте Вот обратную он. связь, что вы чувствуете, что вы вообще думаете, что вы будете делать, как вообще, в какую сторону двигаться будем, как, что. Денис, ты слышал, Маш, вон это, Гульнару Мурзажанову уже это требует в узнают. ТикТоке, говорит, мало выкладываешь, мы тебя видим, давай больше. Давайте, включайте микрофон, я хочу вас немножко послушать. Ну, только вперед идти, вы как бы заряжаете духом. Вот, ну, чуть-чуть я еще поснимаю себя, правильно, посмотреть на себя, как что-то не нравится в лице видно, но это во мне, правильно, это мое, то что что-то не нравится, когда Да снимаю, ты что-то там кажется, красавица, тут ты так хорошо челюсть. выглядишь, всегда отлично выглядишь, очень тебя приятно слушать. Даже, видишь, вот кто-то на стартовой обратил внимание, Лена Елисеева тогда обратила внимание, что Гульнару очень приятно слушать. Вот у тебя харизма такая, тебе даже не надо, вот понимаешь, ее воспитывать, у тебя уже это все есть, просто выпустить себя, выпустить, да, делай то, что делаешь, Да. насколько можешь, умничка большущая. Я уже Таня, как неделю тренируюсь, записываю, стираю. Я говорю, даже сама отснял видео. Я Гульнар Текибаевне не отправляла. Там смешно, конечно, с микрофоном. Все. Мы с ним тренируем. Он, спасибо, мне тоже помогает в этом, поддерживает. Ну, чего ты, говорит, боишься? Я уже такая Гульнар Текибаевне говорю, а может, сама-то пропустить? Пускай он эти видео. Она говорит, нет, ты должна сама, говорит. и сама пусть тоже. А у него, кстати, да, Гульнара, Гульнар Текибаевна? Гульнара правильно говорит, Хорошо, нужно, да, да. получилось у него? Угу. Так, Гульнара Марзажанова высказалась. Кто еще готов высказаться? А Маш, а вот ты Мгм. говоришь, что ты вас там это выгоняет из школы, если что-то не делать. Может, там тоже Мгм. так делать? Но у нас же клуб, Гульнар, у нас же клуб. У нас же хочешь делай, хочешь не делай, хочешь едь на мастерские каникулы, хочешь не едь. Хочешь утром белурон, вечером коллаген, а хочешь не могу себе позволить. У нас же Да, клуб, да. здесь Клуб, нельзя да. так. Вот Да. плохо, что клуб. Ну вот мы сейчас то, что будем делать с искусственным интеллектом, конечно, мы там будем выгонять. Ну, туда пойдут те, кто уже заплатят деньги за него, и они уже бас. Вот Сначала моя мысль, вот правильно, надо за все платить, потому что бесплатно это Да, да, халява. И частенько мы на него не обращаем внимания. да. Ну, как бы, не ценим, не ценим. Ну, да, вклада, когда нет, ты не Да, сильно ценишь. Это правильно. да. Так, Сегодня вот мы с Гульнар разговаривали, и там, ну, как бы люди сказали, что, ну, вот, ну, затратный бизнес, типа того, что, ну, надо там платить, здесь платить. А я говорю, ну, Гульнар, вот сравни традиционный бизнес
для того, чтобы открыть его, надо минимум 1 миллион. И потом Ага. вкладывать, вкладывать и вкладывать. А здесь мы что вкладываем? Мы только вкладываем, ну, свои усилия и все, и В мозги. себя, в Да, в себя. себя. Продукт Мы в в себя себя, вкладываем, да, мероприятие в свои да, мозги, в изменение мышления. да. На И семинар не такие уж приехали, это еще большие выступили деньги. там, да, еще прокачали себя. Да. Это моя Да. подружка, которая с отговорками купила детокс. Сейчас будут пить с 1 апреля, ну, начали принимать детокс. Теперь мы вчера о бизнесе с ней начали разговаривать, с этой же подругой. Но она говорит, ну, я рассказала, что мы едем на форум. Она, ну, это же затратный бизнес. Ну, я ей начала объяснять. Вот сегодня Гульнар Текебаевна тоже рассказывала про это, то, что ничего Мгм. затратного нету. Я говорю, я расту, я обучаюсь, я говорю, рост у меня. Да, Вы же да. видите, как я по-другому стала разговаривать, вообще по-другому изменилась. И правильно, как Пойди-ка, Гульнар пожалуйста, вот на Текебаевна курсы, сказала, да, на курсы, где тебя этому будут обучать. да, Там столько денег отнесешь. правильно Гульнар Текебаевна тогда мне сказала, у тебя круг общения поменяется. Это на самом деле так и происходит. Вот по-другому совсем становится все. Как-то жизнь по-другому у меня стала совсем. И я другая. Вообще. Вот смотри, вот у тебя готовый рилс вообще. Вот ты сейчас просто от себя говорила, вот просто очень тебя интересно слушать. А в какой-то книге я однажды прочитала, что круг интересов моего окружения стал мне очень узок. То есть, ну, тесно нам становится с теми людьми, с Да. которыми мы до этого были, потому что мы растем, они остаются, где остаются. Ну, у каждого свой выбор. Ну что, Маша, друзья, кто еще спасибо, скажет, и пойдем Маша, секрет разберем. что ты сделала вот такой анализ вот этих 3 волны, которые действительно они были по жизни. Кто вот мы постарше, да, то помним эти волны, и мы действительно не зацепились как положено. И вот сейчас ты молодец, что прям нам так вот точку показала, что не профукайте эту волну. Да, И я вот сама не хочу ее профукать, поэтому вам показываю, чтобы мы вместе ее не профукали и потом сказали, что мы воспользовались, и чтобы нами гордились нами, наши близкие, наши потомки. Вот какая баба Лариса у нас была. Баба Лариса Ельцова была у нее фамилия, или прабабушка такая у нас была мощная. Вот с нее вообще начался изменение статуса нашего рода. У нас до этого вообще все всегда работали. Никто бизнес никакой не делал. Все думали, что это затратно. Бизнес это затратно, так и есть. Но она нашла нишу, где она, не вкладывая никаких финансов, так выросла, так преуспела и такую нам платформу выстроила. Воспользовалась волной. А вот наша бабушка Камила. Представляете, она жила в то время, когда люди только учились пользоваться искусственным интеллектом, только учились. Это как сейчас мы говорим, Камиле, были автоматы, телефоны, монетки сбросали, она слушает и говорит, да-да, в каком-то кино, мне кажется, я видела это. Так же это время пройдет, и так будут про нас говорить, что мы жили в каком-то древнем мире. Наша задача – воспользоваться. Так, давайте возвращаемся к секретам успеха. Сегодня мы изучим, какой по счету секрет, кто знает? 4. 4. А предыдущие 3 какие были? Решимость, Угу. смелость Угу. и последовательность. И последовательность, правильно. Значит, в секрете последовательность мы с вами, что ключевое там нам нужно было как бы осознать, запомнить, что начать это круто, но недостаточно. Большинство начинают и бросают. И мы только что сегодня в наших историях это слышали. Да? Да. Последовательность делать то, что нужно, сколько нужно. И основа последовательности – это всегда вера в себя и в прекрасный исход. Это то, что произнесла сегодня Гульнара. Я же вижу, я меняюсь, и муж в меня верит, и я сама в себя начинаю верить.
Первые результаты обычно не те, что ты ожидаешь, и поэтому вера начинает таять. Один смелый поступок ничего не меняет, поэтому нужна серия таких поступков. А человек становится тем, что он делает постоянно. То есть решимость – это начало. Да, первый секрет – решимость – начало. Смелость – это выход из зоны комфорта. А последовательность, в нашем случае 3 рилса в день, это создание результата. И любой значительный результат предполагает такое же большое количество действий. И без дисциплины, и без системности больших результатов мы достичь не сможем. Но маленькие шаги каждый день ведут к большому успеху. И секрет 4 сегодня Гульнара Ашбаева произнесла, а называется он «Готовность платить цену». Она даже попросила, говорит, а ты нас это исключай, как вас там исключают в команде. Готовность платить цену. Друзья, это 4 секрет мышления, и называется он «Цена», заплатить цену. И на самом деле это то, что отличает бедных людей от настоящих миллионеров. Бедные люди, они не хотят платить цену. Знаете, какой рай бедного человека? Он всем пользуется бесплатно и говорит, что это хорошо. Вот смотри, в трамвай сажусь бесплатно, в такси сел бесплатно, медицина бесплатно, обучение бесплатно, в магазин зашел, все мне дают бесплатно. Как вы думаете, что это такое? Аля. А я только что сейчас вам рассказала рецепт нищеты. Это называется рецепт нищеты. Вот послушайте сейчас внимательно. Человек, который об этом мечтает, он хочет обречь весь мир на страдания. Вот, допустим, этот человек таксист. А кто ему заплатит таксисту? А это не мое дело, вот вы и платите. А кто это вы? Получается, у этого человека есть какой-то хозяин, и как этот человек рассуждает? Ну, какая мне разница? Вот вы и платите. Хорошо, а откуда тогда таксисту заправить машину? Чем заправляет машину? Ну, бензином. Что дурака включаете? А откуда бензин таксист возьмет, чтобы машину залить? Это ваше дело, мне без разницы. А кто ему будет платить? А мне какая разница? А у него семья, у него дети, их нужно кормить. То есть таксист меня везет, да, он заплатил за бензин, а я хочу, чтобы все было бесплатно. В принципе, такой человек так рассуждает, и он думает, а это не мои проблемы. Я сел бесплатно, зашел бесплатно, к врачу бесплатно. И на самом деле это одурманивание, простите уж, тупых бедных людей. И когда вот начинают лить в уши, мы все сделаем бесплатно, пусть медицина будет бесплатна, на самом деле это манипуляция. И когда человек так хочет, он на самом деле ничего не понимает в зарабатывании денег. То есть таким людям говорят, не плати цену, получи все сразу. Такие люди очень часто попадают в финансовые пирамиды, у них на детокс денег нет. Но кто-то их поманил в финансовую пирамиду, они взяли кредитов, отнесли туда деньги в надежде, что они заработают. Получат халяву за то, что ничего не делали. Поэтому так не бывает. Бесплатно ничего не бывает, потому что таксист заправляет машину бензином. Откуда возьмется бензин? За него, его надо купить. И чтобы кормить его детей, ему нужно зарабатывать. Человек хочет, чтобы у него был хлеб. Правильно? У него есть зерно, и он говорит, зерна не хватает на хлеб. Ну и отлично, посади зерно, ухаживай за ним, поливай, отгоняй вредителей, которые могут его пожрать. Потом его собери, перемели и испеки хлеб. Да ты что? Это столько труда? Я не согласен. То есть люди рассуждают именно так.
И тот, кто понимает, что за все надо платить, тот как бы делает прорыв. И многие люди говорят, а кто должен платить? Ну, государство. То есть, получается, государство – это кто? Твой хозяин? Хочу вам рассказать историю про зверей и барана. Звери в зоопарке сидят, потому что их кормят. А кормят их, потому что на них смотрят. Да, вот мы пришли в океанариум, там рыбки плавают, акулы, скаты всякие разные. Их кормят, они сидят. А кормят их, потому что мы пришли, денег заплатили за билеты и другие. Вот их есть на что кормить. И вот давайте мы вот этих зверей на дикую природу пустим, но когда мы их туда пустим, мы будем их кормить. То есть дикие звери, допустим, зоопарк, да, тигры, львы сидят в зоопарке, и они хотят, чтобы их также кормили, но при этом, чтобы они были свободны. Ну, например, я баран, к примеру, да? Только я не буду травку щипать, потому что меня не интересует. Я баран, я буду сидеть, а вы мне рвите траву и ко мне приносите, я буду ее есть. Но так же не бывает. Нет, ты, баран, все перепутал. Мы хотим, чтобы ты травку щипал, а потом мы из тебя шашлык сделаем. Правильно ведь? Так мы хотим. Но некоторые люди ведут себя как бараны. При этом они люди. За все надо платить, и это суровая реальность. И 2026 год – это год долгожданных свершений, потому что человек выбирает из двух вещей. Первое – либо он готов перейти к действиям и платить цену за получение результата. Какую цену? Своей дисциплиной, своими действиями, своим трудом, чтобы получить результат. Да, я сейчас буду стараться, я буду преодолевать себя, я буду записывать эти ролики, я буду передавать ценность, которая у меня есть, я буду дисциплинированно это делать каждый день, потому что для меня это важно. Или человек выбирает другую дорогу, да, сидеть, жаловаться, ничего не делать и терять время. Ну и сами подумайте, кто из них баран. Смотрите, бедные и богатые люди, разница в мышлении. Давайте еще раз посмотрим на бедных и богатых и на разницу. Смотрите, сейчас у нас 26-й год, апрель, да? Вот сейчас очень быстро, не успеем оглянуться, будет май, да? Потом наступит лето, потом осень, потом зима, и все, год закончится. Вот 26-й год, и у нас два пути. Путь бедного человека. Я хочу денег, говорит бедный человек, и богатый, ну, богатый внутри, с мышлением правильным уже, тоже говорит, хочу денег. И вот бедному говорят, хорошо, если ты хочешь денег, тебе нужно развивать бизнес. Давай будем развивать свое дело. И если это традиционный бизнес, как правильно Гульнара Ашбаева сказала, тебе нужен миллион минимум, чтобы начать что-то делать, чтобы вложиться, попробовать. Не факт, что получится, и еще все время туда докладывать. Бедный человек скажет, да ты что, откуда у меня такая сумма денег? Ты что, одурел? Если бы мне кто-нибудь этих денег дал, пусть богатого человека. Богатые в этот момент ищут возможность. То есть бедный не интересуется ни временем, ни возможностями. Его это не интересует. Его интересует только одно – не потерять деньги. То, что услышала Гульнара. Это очень затратный бизнес. Я не обесцениваю таких людей. Почему? Потому что я сама такая была. Вот один в один. Когда мне сказали, давай на форум, первое, что я сказала, сколько стоит? Второе, что я спросила, а в какие дни? Это было в будние дни, 11-й год форум. Почему-то 3 дня форума, это был понедельник, вторник, среда, как сейчас помню. И что я как бедный человек в мышлении, не бедный по деньгам, я нормально зарабатывала, бедный вот здесь, в голове. Я сказала, это мне что, с работы надо отпрашиваться за свой счет?
То есть я пойду в Крокус, отнесу туда деньги, и еще за это потеряю 3 рабочих дня, мне не заплатят за 3 дня. Понимаете, про что я сейчас? Вот так я рассуждала. То есть меня не интересовало время и возможности. То есть я не хотела вкладывать. То есть я не понимала этого. Вот вы сейчас слышите эти секреты, и у вас начинает в голове вот это вот, я прям Гульнару Мурзажанову смотрю, она аж губу так жала, она как, вот знаете, она как голодная собака в кость сцепилась, она прям чувствует, как она переваривает эту, я второй раз вижу такой взгляд у тебя. Первый раз сказала, через 2 года все будут слышать, и вы можете не успеть. И в этот момент Гульнар такая... Я считала это, и сейчас, вот я вижу, что ты слышишь, это классно, это просто супер, ну это правда супер, потому что все слушают, но не все слышат, важно услышать и потом это использовать. Так вот, друзья, вообще вот наше общество, оно расслоилось, да, 80% людей – это люди, которые живут в недостатке. Помните, я сбрасывала с экстра этот слайд, где было нарисовано там обеспеченные люди, плохо обеспеченные, бедные. Вот 80% они, ну, как бы можно сказать, что это бедные люди, потому что, ну, они живут на грани выживания. И 20% людей живут очень богато. И вот те, которые 80%, они так говорят: мы ничего вкладывать ни во что не будем, вы нам платите деньги, мы будем носить, тащить, лечить, грузить, да, считать, если мы бухгалтера. Мы все, что угодно будем делать. Вот вы возьмите за нас ответственность. Вот вы нам деньги платите, и желательно побольше, потому что я считаю, что моя работа стоит дорого, а мы уж как-нибудь потихонечку будем делать, как получится. И кому-то сейчас будет больно. Я когда первый раз это услышала, думаю, меня с бараном сравнили. Нет, там даже не с бараном, там сравнили нас с террариумом. Как будто в террариуме живут змеи, и вот эти змейки, их кормят, да? И вот за то, что их кормят, они сидят в этой клетке. У них нет свободы. То есть их организовали, посадили, и вот их кормят. А тех, кто хочет организовать работу людей, а это связано с инвестициями, таких людей мало, да? Потому что Гульнара Ашбаева берется за голову, говорит: блин, а как вообще с такими налогами сейчас выживать-то малому бизнесу? Не сыпь мне соль на рану. Это кто вздохнул сейчас? Это вот тот, кто Ашбаева. по другую сторону, и говорит, как вот, это мне тогда так говорит, как этих змеек так кормить, чтобы мы дальше досуществовали? А змейки там внутри говорят: мало платите, надо больше. Вы видели цены, какие на улице? Купить ничего невозможно. Коллаген даже себе не позволяю каждый месяц. И поэтому, друзья, происходит справедливое расслоение общества. Очень мало богатых людей наверху, поближе к верху еще меньше, и практически 80% людей, которые, ну, действительно живут, считают копейки. Да. Потому что они не готовы взять эту ответственность. Готовы ли бедные деньги вкладывать деньги в свое обучение? Вот на форум поедешь, что там мышление поменяется, ты сможешь больше зарабатывать. Ответ такого человека: ты что, дурак? Какие деньги вкладывать в обучение? Я что, сумасшедший? Денег нет, какое обучение? Глупость. Я что, буду этим заниматься? Я бедный, но не дурак. Чтобы купить муку подешевле, я пройду 15 тысяч километров на одной ноге и сэкономлю 3 копейки. Друзья, я не смеюсь, я сама была такая. У нас, у Юли, у старшей дочери, была замечательная няня, баба Таня. Мы уже жили в своей квартире в Москве. Уже 2-ю в ипотеку взяли. Денис зарабатывал нормально, я нормально зарабатывала. Но баба Таня мне говорит, мы жили в Биберево, а через 2 станции в Ладыкино был рынок. И баба Таня говорит: Маша, там консервы
дешевле. И я ездила за этими консервами. Ну, во-первых, этот же какой-то там голод должен был наступить, поэтому надо было запасаться консервами. Первая программа, да? А вторая программа там дешевле. И я ехала на Владыкино. Маш, ты не ездила на рынок на Владыкино за консервами? А вот я тебе, видишь, У не нас поделилась. такого не было. Не Вот, было. а я ездила. То есть я не ценила свое время, да? Это же доехать, притащить эти консервы домой. Ну, еще же потратить на метро надо деньги при этом. Все окупалось, консервы были Все дешевле. купалось, да? Ну, значит, То есть дело не в деньгах, дело в том, что время, да, то есть время, которое я могла бы использовать в другое место, но у меня не было тогда другого места. Я использовала вот так. Почему? Потому что вот так. Внимание, слушайте сейчас внимательно. Это очень правдивая информация, она приводит к результатам. У 80% людей нет денег, но у них есть логика, которая позволила им находиться в этой части, который говорит, нельзя вкладывать, и они не вкладывают. И что они между собой говорят? Они говорят, вот такая жизнь, а что ты хотел? Видишь, но нет денег. Ну, есть всякие там негодяи, которые нечестны. Вот у них есть, а у нас откуда? И еще они говорят, я все знаю. Когда им ты говоришь, вот ты хочешь быть богатым? Ну да. Ну вот смотри, есть тема, да, нужно обучиться, нужно изменять свое мышление, нужно обучаться, нужно развиваться. Что он скажет? А, это я все знаю, ты мне лучше скажи, как денег заработать. У бедных есть реальность, у них нет денег. И они не проводят знак равенства между своим типом мышления и количеством денег. Чем они объясняют нехватку денег? Вы хоть раз слышали от людей, у которых денег не хватает, чтобы они сказали другое? Обычно они говорят, такая жизнь, такая ситуация, я честный человек, одним везет, другим нет, сейчас время такое, сейчас надо выживать, страна не та, да, правительство не то. А еще они говорят, что это совестью не торгую, да, пусть я лучше буду бедный, но честный. Можно ли им помочь? Если они так думают, никак. Потому что для них самое важное – это деньги. Они на них молятся, они им служат. И они не готовы платить цену за достижение. И они постоянно будут вариться в этом болоте. И ничего не изменится. А над теми, кто действует, знаете, что они будут делать? Они будут смеяться. Да. Они будут смеяться. Когда те, кто начнут действовать рядом с ними, они же и будут смеяться. Ой, Они опять ты будут, с этим кораллом со своим. да, они будут злиться. Да, И есть когда, такие. когда они будут видеть, что у вас не получается, они будут радоваться и говорить, ну я же тебе говорила, Гульнар, я тебе еще год назад сказала, ну что дурака-то включила? Сразу же было понятно, что это полная ерунда. И их это не смущает. Ну вот такая правда жизни. Поэтому, друзья, хотим мы или нет, если мы не встанем в другую позицию, а для этого мы здесь вот прокачиваем это мышление, ничего в жизни не изменится. И в вашей жизни точно были истории, когда вы платили цену, и это меняло вообще ситуацию. И цена бывает не всегда деньгами. Я вот написала себе несколько историй, когда я платила цену, потому что вам будет задание, чтобы вы вспомнили, когда вы платили цену. Вторую историю я назвала историю, что я не смотрела фильмы. Вообще. А я очень люблю. Сериалы особенно классные. Я и сейчас очень редко смотрю. То есть, когда я росла в бизнесе, когда я строилась, я не смотрела фильмы. Я не ходила на каток с мужем и с ребенком. Я много от чего отказывалась,
пользу того, что для меня было важно. Я платила цену чем? Временем с семьей. Я платила цену развлечениями, да, от которых ушла, отдыхом и удовольствиями. А за что? За то, чтобы построить бизнес. За то, чтобы изменилась жизнь нашей семьи. И сегодня я имею доход от 70 тысяч долларов, команду 150 человек с доходом, систему в 34 странах, дом мечты и время с семьей, которое я заработала. Но сначала я заплатила цену. История цены номер 3 у меня написано. Я очень много инвестирую в обучение. Все знания, которые я получаю, я сразу передаю в команду. Я поставила на первое место вообще вклад в команду – это трансформация мышления. И я понимаю, что это был очень правильный ход. И это мое жизненное кредо. Это стоит денег? Да. Это стоит времени? Да. Это стоит усилий? Да. Я плачу эту цену? Да. Есть результат? Есть. Я всегда впереди команды, я всегда на шаг впереди тех, кто идет за мной, потому что я плачу цену за рост. Моя история цены номер 4. Я думаю, здесь все смогут это тоже себе записать. Что я делаю для здоровья? Клеточное питание. Не экономлю на себе. Да? Я даже боюсь людям показывать, сколько БАДов мы пьем, потому что они сразу не поймут, испугаются. То есть я пью продукты, провожу программу очищения. Программа очищения требует отказа от социальной еды. Да, вот недавно я пришла к Лаваду, потом с имитацией вышла, сейчас делаю вот эту программу стройности за 7 дней. То есть отказываюсь от социальной еды, да, ем то, что нельзя, не ем. Ем мало, мне очень сложно, я люблю покушать. И мне это нелегко дается, но я это делаю. Почему? Потому что я готова платить цену. Цену деньгами на качественные БАДы. Да, наши БАДы стоят дорого, но они ценность есть в них. Я лучше буду пить хорошие и получать результат, чем пустышки и вообще ничего не получать. Чем я еще плачу? Дисциплиной. Отказом от удовольствия. За что? За здоровье. За то, чтобы в 49 кататься на лыжах. За то, чтобы биологический возраст был в норме. Результат есть. Почему? Потому что я плачу цену. Что объединяет все эти 3 истории? Да, я рассказала 3. Я была готова заплатить цену деньгами, обучение, здоровье, временем. Я не смотрела фильмы, не ходила на каток, дисциплиной каждый день, отказом от удовольствий, там, социальная еда, развлечения. А бедные люди на это не готовы. Они хотят результат, но без цены. Но так не бывает, друзья. За все надо платить. За все надо платить. Для другой жизни необходимо заплатить цену. Иначе вы оказываетесь тем таксистом, который выполняет что-то, а ему говорят: да, вези бесплатно. А с какого перепуга? Для другой жизни необходимо заплатить цену. Чем? Трансформироваться, измениться, делать то, что неудобно. И любой успех, он требует платы. Но это того стоит. Я могла смотреть фильмы и ходить на каток вместо работы над бизнесом. Я могла не вкладываться в обучение, могла экономить на здоровье, но я выбрала цену. И каждый раз, когда нужно было выбирать между «хочу» и «целью», я выбирала цель и платила цену, и это все изменило. Что это значит для нас всех? В нашей команде каждый сталкивается с выбором. Вот каждый из вас сталкивается с выбором, платить цену или нет, вкладываться в обучение или это дорого, работать над бизнесом или смотреть фильмы, отказаться от развлечений или мне это нужно, тратить время на развитие или у меня нет времени. Вопрос не в том, хотите вы результата или нет, вопрос в том, готовы вы платить цену или нет. Готовы платить, результат придет. Не готовы платить,
останетесь в 80%. За все надо платить, и это суровая реальность. Задание, которое я хочу, чтобы вы честно выполнили, и желательно обсудили с своим наставником. Первое. Какую цену вы готовы платить за свою цель? Деньгами, обучение, инструменты, инвестиции, временем, что готовы отдать, дисциплиной, какие действия каждый день, отказом, от чего готовы отказаться. Повторить или успели? Повторить. Угу. Какую цену вы готовы платить за свою цель? Деньгами. Куда нам понадобятся деньги? Мероприятия, обучение, инструменты, то есть инвестиции вот в это. Второе, временем, что готовы отдать. Дисциплиной, какие действия готовы делать каждый день. Отказом, от чего готовы отказаться. Второе, какую цену вы не готовы платить. И здесь надо честно с собой поговорить. Это покажет, насколько вы на самом деле хотите эту цель. Второе, какую цену вы не готовы платить. Здесь надо быть честным с собой и покажет, насколько вы хотите действительно эту цель. И третье, что вы выбираете? Платить цену дисциплиной, трудом, работой и получить результат. То есть третье, что вы выбираете? Платить цену дисциплиной, работой, трудом и в итоге получить результат. Или сидеть, жаловаться, ничего не делать и терять время. Вот мы Маша, еще раз. сейчас... Угу. Что именно? Вот третье, что вы выбираете? Третье, Платить. что вы выбираете? Платить цену дисциплиной, работой, трудом и получить результат. Или сидеть, жаловаться, ничего не делать и терять время. Вот мы сейчас закончим, да, вы пока отставьте это. Мы сейчас закончим наш Zoom. Вы ставите сразу после нашего зума будильник на 10 минут себе. Всего на 10 минут. Прям ставите и на эти 3 вопроса отвечаете. Вот прям в этом моменте. Не потом, не завтра. Вот прям 10 минут можете уделить? Можете. Ставите и прям напишите эти ответы. А в следующий понедельник обсудим. Друзья, готовность платить цену – это не талант, это не дар. Это выбор. Выбор, который мы делаем каждый день. И все, кто сегодня в чате организации напишут свои осознания по сегодняшнему уроку, я пришлю вам 11 пунктов ключевых тезисов для запоминания по этому уроку. То есть 11 вещей, которые такие прям самую соль вам дадут, которые вы сами, может, не выделите сейчас. Вот. Ключевые тезисы для запоминания. Все, кто напишет отзыв в чате организации, отзыв можно не сегодня уже поздно, сегодня главное выполнить задание, а отзыв давайте до завтрашнего дня, до лидерского вторника. Пишите.
Как напишите, я вам пришлю 11 ключевых тезисов для запоминания. Это очень полезно для вас сделать, но, как правило, когда я просто прошу не за что-то, никто не делает, а когда за что-то как-то делают. Но каждому полезно это сделать, потому что, во-первых, вы друг друга почитаете, во-вторых, сами еще раз все это проработаете, и это осядет. А вот то, что у нас между ушами находится, очень сильно влияет. Поверьте, я такая же, как вы. Я же вам рассказала все честно и про консервы, и про все остальное, и как на форум я не хотела идти. Поэтому я за вас. И моя задача, чтобы вы из 80% прыгнули в другой уровень. И поверьте, это возможно. Вот прям возможно. Особенно сейчас, потому что сейчас идет 3-я волна. И так хочется, чтобы в нашей команде Lucky Team появились настоящие миллионеры, которые воспользовались этой волной. Всем хорошего вечера, сильных осознаний. Приходите на нашу школу, окружайте себя правильной информацией и изменяйте очень сильно свою жизнь. Пока-пока.